Где-то там выбери начни. А ты прям раз и сразу лежишь начинать, а сама не готова сначала. Ты ж так, тянешь его без замаха. Давай, подержи его влево. Ну, подай, подай. Просто срезочка влево. Пусть он хорошо начнет. Право, так, только переводит. Подержала его влево и перевела вправо. Все, больше туда не играешь. Опять влево и влево. Тут можно больше. Не лезь начинать. Начинать надо, но надо выбрать себе. Если ты видишь, он удобный. Хорошо, а не просто, а он чуть-чуть вылетел, я его там тащу, а сама зима даже не знаю. Выбери, подготовься, может даже просто на пальце там начать. Открути его вперед, не скидай. Давай. Thank you.
понимаешь, у меня не получается играть в свою игру, он сам ошибается. А моя игра у меня не идет. Все у тебя идет. Сейчас придется успокоилась немножко. Ты говоришь, всякое. Идет, но не идет. Ну, ничего страшного, сейчас пойдет. Главное не говорить себе, что она не идет, и в это верить. Просто сейчас все настроится, все получится. Спокойно, он ошибается, и ты заставляешь ошибаться, не сам ошибается. Ты заставляешь ошибаться. Вот, точно так же, вот как он больше не говорил, как есть, это все то же самое исполняет сейчас. Так я говорю, главное никуда не торопись и сама в себя верь. Хорошо? Так, хорошо, в том числе. Главное быть спокойной, выдерживать его вот эти вот перестрелки, выдерживать потихоньку, либо он сам ошибается, либо он сам тушит его силы. Поняла? Ну, да. Thank you.
15 Minuten bis gerade gegen aus dem bis gerade gegen den 10 Minuten. Все, и там работает. Ну, давай, есть же слабая сторона, пользуйся, зажимай ее, зажимай. Ну, он оттуда играет. Ты видишь, ты сделал просто нападик, а он нет. Ничего не может, почему? Тяжело. Справа там, и то, если ты перевела косо, то ему тоже это неудобно. Если ты просто под руку сыграла, да, а если ты лево подержала, справа на косо перевела, то неудобно. Давай, пачка, смена подачи, а что ведь? Можно длинную подать, но только под левую. Или косую вправо. Тебе не обязательно очень много. Прям быстро не надо его подержать. Если ты его зажимаешь, то тебе виски. Стабильность. Thank you.
Natürlich.